Всем привет, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание» на кофейне Гуща. Давайте сегодня вместе разберем, что гремит, что стучит, что на пороге стоит декабря в вашей жизни. Какие события войдут в вашу жизнь в этом месяце, что вас удивит, что порадует, какие новые люди вам встретятся. Все о событиях декабря пусть расскажет кофейная Гуща. Вам же, как всегда, большое спасибо за лайк, за комментарий, за просмотр, за все вам большое спасибо. Так, вот смотрите, у вас здесь какие-то издержки наверху, что-то юридическое происходит, двойка еще наверху прорисовалась. Издержки на какой-то юридический процесс или административный процесс, или, может быть, судебный процесс. Вот по двойке может что-то разделяться в плане материальном. Вот у вас и вторая сторона здесь что-то материальное отбрасывает, то есть какие-то, например, затраты на административное что-то или издержки судебного характера, юридического характера могут быть у вас в декабре. Так. У вас может быть конфликт одно целое. Вот первый элемент — это разум, логика, а второй элемент — это интуиция. В грудной клетке прорисовалась. Необходимо как будто бы прислушиваться и к одному, и другому. А у вас либо диссонанс, либо конфликт интуиции и аналитического мышления головы происходит. Чувствуется одно, кажется одно, а на деле объективно вроде как и не так. Вот такого рода диссонанс может происходить. Так, по событиям прошлого. Со вторым человеком или со второй стороной. Так, и здесь еще троечка прорисовалась. Смотрите, у вас в договоре в прошлом мог быть посредник-человек, или какой-то человек выступает добровольцем в урегулировании какого-то договора, договоренности в прошлом. Вот есть третья сторона, как посредник от одной стороны, второй стороне. Или между вами и вторым человеком оказался еще третий человек, как посредник, вот как связующее звено. Посредник или доброволец, который помогает что-то сделать между вами и вторым человеком. Так, что гремит, что стучит, что на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает к вам в жизнь в декабре. Обмен с людьми, искренность внутри. Здесь очень хороший элемент взаимоотношения с окружающими людьми. Отдаете что-то, что-то получаете взамен. Чистота помыслов ваших и людей рядом с вами, доверие к людям, окружающих вас, взаимопомощь какая-то в материальном виде. Вот мешочки какие-то протягиваются или что-то материальное дается, обмен происходит. Здесь оказывается давление от одной стороны и другой. Вот с одной стороны люди тоже пытаются отвоевать что-то, спрашивают про результат, девятку протягивают. Коммуникация происходит, общение, но со второй стороны, смотрите, как четко прорисовалась здесь вот более сильная сторона, что ли. Общение с давлением. На более слабую сторону оказывается давление. Вот прожать, надавить на более слабую сторону. Причем здесь в самом основании много людей, то есть поддержка, а далее как будто бы рассасываются люди или человек вообще в одиночестве оказывается из-за давления оказываемого. Ух ты, смотрите, чаша, эмоциональное поле, успех, вы в чаше, и из чаши У буква прорисовывается во взаимоотношениях ваших с неким человеком, эмоциональная сфера, какое-то радостное событие, буква Р. Предложение может поступить во взаимоотношениях ваших. Здесь может переход на новый уровень. Например, кто-то вам, если для вас это актуально, предложить может перейти в отношениях или взаимоотношениях на новый уровень, вот как-то более серьезно. Например, предложение о создании семьи или предложение о совместном проживании. Какой-то новый уровень или радость, которая повышает что-то в отношениях. Результат немаловажную роль играет. Вот достигли одного уровня и переходим на другой. Такого рода здесь схема. Вы свои силы будете пробовать
попытаться что-то сделать, попытка ваша, использовать шанс, свои силы использовать, попробовать скорее. Вот в исполнении мечты у вас голова как звезда вырисовалась. Есть второй человек, который вам либо помогает, либо вы по следам некого человека. Вот как он, так и я, или как она, так и я. Человек преодолел уже что-то над головой 7, и вы по следам этого человека идете. Можете общаться с этим человеком, птица над вами. Вот можете ухватиться за какую-то ситуацию из прошлого, застрять в прошлом, вроде наверх в развитие пошли, и тем не менее нить тянет одна назад. Здесь также развиваетесь, вот из вашей чаши прорисовалась, и тем не менее опять нить назад тянет. У вас какая-то ситуация может заставить застрять в прошлом, мысленно или эмоционально. Так. Помощь в избавлении от какого-то контроля внутри глаз у человека прорисовался, или помощь избавления от зависимости также. Вот человека за руку берут и вытягивают. Помощь в избавлении от зависимость, видимо, от долгосрочный какой-то период растянулся момент. Будет какая-то помощь в избавлении от привычек вредных, например, или от приверженности к чему-то, которая растянулась на долгое время, от контроля над жизнью человека, каких-то обстоятельств. Этот человек помогает в течение 3 периодов времени, или вот какая-то тройка имеет значение, например, 3 недели терапии, может быть, психотерапии, или 3 месяца какой-то реабилитации. Здесь вообще странные процессы творятся. Смотрите, вот никто не обращает внимания, что происходит за спиной. Вот здесь вот тайный процесс. И человек ногой прикрывает, что происходит. Человек абсолютно не замечает, что происходит внизу. Здесь происходят за спиной какие-то процессы. Вот выстраиваются в лесенку люди, добиваются чего-то на вершине, а люди смотрят совершенно в другую сторону. Как и здесь. Вот какие-то процессы происходят на самой вершине, а люди смотрят внизу куда угодно, только не на эти процессы. Тайные процессы, здесь вообще вплоть до махинаций каких-то может происходить, причем вот на верхних уровнях. Манипуляции. Не исключу, что противозаконные действия здесь могут твориться. Молоток вниз ушел. Вот как будто, знаете, что-то противозаконное творится на глазах, но люди отворачиваются специально и смотрят совершенно в другую сторону. Тайные действия. Вот у вас здесь формула вырисовывается с конкретными цифрами или с конкретными данными. Мои дорогие, вам вот опять что-то скрывают. Смотрите, здесь тайный замысел или тайна некая, которая скрывается всеми силами, можно будет раскрыть с помощью конкретных фактов, конкретных логических размышлений, с помощью логики. И здесь чувствам не место. Вот нужно отбросить чувства, только логически сопоставить факты. А данные есть, эти факты есть. И тогда все станет явным, что происходит. Так. У нас какое-то открытие происходит. Буква А. Наверх пошли. Острый ум. Вы как будто бы додумаетесь или догадаетесь до чего-то. 5. Успешное открытие. Или ваше изобретение. Также буква А. Наверх пошли. Торжество ума. Острый ум. Осознание чего-то. Успешно в вашу сторону. Здесь несколько людей прорисовались. Можете с помощью совместного мозгового штурма к чему-то дойти. Вот к какому-то открытию, новшеству, изобретению, опять же, не исключу. Так.
Здесь женщина с молоточком, женщина в юриспруденции очень активная, женщина-юрист, например, или женщина-адвокат, или женщина-судья. Здесь скорее женщина, которая помогает, то есть женщина-юрист. Это не беспристрастная женщина, то есть не судья, скорее. У вас попытка найти какую-то лазейку. 2 лисы прорисовалось, или несколько альтернатив вот в лазейках. Помощь вам. Может быть, лазейку в законе будете искать, так как здесь женщина, опять же, адвокат или юрист прорисовалась в декабре. Ух ты, смотрите здесь что. Один путь и вложение. С одной стороны, успех одного из партнера в перемену общую, а с другой стороны, желание человека улучшить совместную жизнь. Опять же, лодка. 2 людей, здесь мужчина и женщина, невооруженным взглядом видно мужчина, женщина. С одной стороны, желание перемен или желание, например, какого-то передвижения, корабль. С одной стороны, человек более успешный, 5, а с другой стороны, жуткое желание, жгучее желание, 6, улучшить жизнь, вот привести ее на новый уровень или в лучшую сторону. Совместная дорога, совместные усилия, которые вкладываются абсолютно на равных. И я хочу, и я хочу. Вот совместная дорога. Либо в какой-то глобальной перемене, но посмотрите, какая здесь пропорция по чашке на всю стенку. Глобальная перемена жизни, в которую оба вкладываются, или вот в отъезде, в переезде. Может такая картина проиграться. Так, гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает в декабре вашей жизни. У вас объективный взгляд на отношения или на человека, с которым или с которой находитесь в отношениях. Вот трезвый взгляд на партнера. Успокоиться и посмотреть издалека или объективно, вот со стороны посмотреть на кого-то в декабре. Новая возможность, возможно, рабочего характера сапожок маячит. У вас здесь также в работе успешный момент, над вами успех. Кто-то может предлагать новые условия или вноситься какие-то изменения в работе, в труде, в делах. Сапожок над вами, успешный момент, и на фоне этого успеха вам предлагается что-то. Или корректировка вносится, или новые условия выносятся, создаются. Относительно группы людей, кто-то закрывает информацию, группа людей. Вот истинное положение вещей покрыто мраком, закрыта информация. Вы осознаете что-то, как будто бы пробуждаетесь, глаза открыты. Вы можете находиться в удивлении, мягко говоря, или в шоке от некого осознания. У вас глаза открываются на что-то. Осознаете какую-то очевидную вещь, но для вас это удивительное событие или удивительное осознание. Открываются глаза на что-то. Стремление к зоне комфорта или к комфорту происходит. Вот найти какое-то светлое место в темноте или найти комфорт в неком хаосе. В гуще призывалась 4. Такое стремление у вас в декабре. Мои дорогие, вот такая чашечка на декабрь прорисовалась. Я вам, как всегда, желаю. Пусть весь негатив озвученный останется только в этой кофейной гуще. В вашей жизни в декабре и всегда проиграется только любовь, только свет, только позитив, только здоровье, только благополучие, только самые светлые, добрые, приятные для вас люди и события. Всем чудесного месяца, мои дорогие. Всем до встречи, всем пока-пока.